Vem, Сестры, церковь. Витаю. Слава нашему Господу Иисусу Христу. Рады видеть всех в Доме Божьем в этот воскресный день. И знаете, хочу начать сегодняшнее служение, а у нас сегодня такой, знаете, даже ну, тяжело найти... Типа эпитет, ну, ну, как сказать, торжественный, ну как-то так, слишком э, слабо, скажем так. Ну сегодня э, серьезный день, как в принципе и все дни. Сегодня мы вспоминаем, вспоминаем. Хотя знаете, я всегда говорю, ну как бы верующие люди должны всегда помнить, да, всегда помнить о жертве за нас принесенной о том, от чего нас избавил Господь. Но, к сожалению, вот э, ну, есть тут люди, которые всегда об этом помнят. Есть, да? Ну, вы святые. Но мы все-таки как не есть, пока мы живем в этой э, греховной нашей оболочке. Э, наша плоть, она воюет с нашим духом. К сожалению, может быть, мы помним всегда, но не всегда поступаем. Так как хочет от нас Господь. И поэтому Бог и повелел нам, чтобы мы вот как бы время от времени, везде в церквях по-разному, у нас вот раз в месяц, каждое первое богослужение месяца, мы себе напоминаем. Конечно, важно об этом помнить всегда, потому что мы люди грешны. И без нашего Спасителя мы вообще причины. Знаете, вот недавно был такой небольшой эпизод, просто хочу вам его немножко рассказать. Ну, вы знаете, мы же здесь и кормим людей, и там и хлеб раздаем. И вот раздавали хлеб. И вот, и вот один человек, я не буду называть, я его не осуждаю однозначно, просто это такова наша сущность. Но по возрасту ему за 80, этому человеку, 100%. Ну, это видно по внешнему виду и по походке даже, но ну, еле идет. И вот э, он, этот человек, взял, получается, Ну, всегда говорим, ну, много людей, берите по одной там этой булке, чтобы всем хватило. Если останется, там возьмете соседям или больным кому-нибудь, э, родственникам. Э, ну, вот, э, и это автоматически, это было видно со стороны, это не то, что там хотели как-то обдурить или в этом нужда была. Просто это автоматически. Человек берет 80-летний, можете себе представить, отходит назад и становится... Просто в прицел попал, по, по походке обратил внимание, что ну как бы тяжело. А даже если тяжело, все равно наша сущность, она дает о себе знать. И знаете, есть такое место, апостол Павел, и без Бога однозначно мы в плену, в этой своей сущности. И вот апостол Павел писал Коринфейской церкви примерно об этом. Сущность всего я сказал, что без Бога мы обречены. Это записано 2 Коринфянам, 5 глава, 21 стих. Ибо не знавшего греха он сделал для нас жертвою за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. И если человек не знает Бога, естественно, он, он даже не понимает, насколько он несчастен. Может и понимает, насколько он несчастен, знаете, страдает, может, сказал кто-то из... из верующих людей, человек, который отвергает Господа Бога своего, добровольно обрекает себя на скорбь и страдания. И это так и есть. И знаете, один вариант и один есть выход из этой ситуации. Это наш Господь. И мы сегодня будем еще раз вспоминать, вспоминать его жертву, чтобы уметь справляться со своей этой э, греховной натурой. Давайте помолимся. И никто не замерз еще. Нет. Ну, слава богу. И спасибо Роби, спасибо всем за это. Вот. И мы э, из-за погодных условий сокращаем немножко служение, потому что оно ну, действительно холодно. И просьба бы тем. Кому реально замерз, не сидите, не мерзните, чтобы, не не заболеть. Можно к печке перейти поближе. И еще одно объявление касается золотого поколения, кому вот тяжело часто вставать. Ну мы молимся, мы славим Господа. Но знаете... Духи и истины, Писание насущное, надо славить Господа. Если тяжело, не переживайте, сидите, сидя, можете молиться, и не будет на вас большого греха. Поэтому, э, серьезно, потому что ну, много людей, как бы, и там, после болезни, и со всеми немощами, поэтому можете сидеть. И мы заканчиваем, да, и сегодня мы слышали, слышали, нам брат рассказал о празднике. Чтобы вы понимали, это важно, потому что есть действительно библейские праздники, и за время, за время истории человечества, знаете, оно все перемешалось, все напуталось, особенно здесь у нас, в этой местности, что это никакое там не встреча зимы, лета или там зимы с весной. А это... Библейские праздники есть этому в Библии основание. Также слышали, что мы все-таки не являемся, не все-таки, а являемся инструментом в Божьих руках. Поэтому нам нужно изучать Слово Божье, нужно исполнять Божье Слово. А как услышат люди, которые не собирают, не читают Божье Слово или там, не хотят читать? Ну, мы должны им свидетельствовать своими, возможно, какими-то поступками, своими добрыми делами, а потом, когда будет такая возможность и словом из Библии засвидетельствовать им о теме Божьей любви. Потому что для этого важно нам. Слава Господу нашему Иисусу Христу. Давайте займем своими вестя. Давайте помолимся, але перед этим я хочу прочитать одно место с Слова Божьего. Первое соборное послание святого апостола Иоанна Богослова с первой главы. Если же ходим во свете, подобно как он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает нас от всякого греха. Братья и сестры, я уверен в том, что неделю мы прожили с вами во тьме. Это феурально так сказано. У нас свет был, газ был, но у нас была тьма. Потому что мы не были в общении с Господом нашим Иисусом Христом. А написано, что Бог есть свет, и в нем нет никакой тьмы. И вся тьма, вся, все тайны, все подкожные игры, все какие-то там преференции такие тайные, они все делают сатана. Бесы все это делают. И церковь открыта если она ходит перед Господом, она открыта пред Богом, она ходит в Его свете. И Дух уже проверяет каждое сердце, его состояние. И сегодня мы с вами пришли в Божий свет. Что это значит? Но ну, это не значит, что феврально свет будет на нас сидеть. Это значит, что мы будем позволять Слову Божьему освещать уголки нашей души, наши, наши тайны сокровенные. Позволим Духу Святому проверить наше хождение, Пред Господом. Знаете, Иоанн Креститель сказал как-то людям, которые шли креститься от него. И он осудил там определенную категорию людей. Он сказал, по рождении их кто внушил вам бежать от будущего гнева, сотворите достойный плод покаяния. Я сегодня беседовал с парнем, который готовится здесь, в нашей церкви, готовится к крещению. И он мне говорит. Я вообще молюсь молитвой покаяния каждый вечер и каждое утро. Это очень правильная молитва, потому что я ею молюсь постоянно. Мне нужно покаяние, мне нужно очищение Господа. И я нигде его не найду. Ни в аптеке, ни в хозяйственном магазине, ни в каком-то учении, кроме вот этой Библии, кроме слов Иисуса Христа, слов моего Господа, который говорит мне лично и вам лично. И это называется ходить во свете, пребывать во свете Божьего Слова. Аминь. Аминь. Вы с этим согласны? Да. Давайте помолимся. Попросим нашу группу повести. Братья и сестры, витаю. Рад всех видеть. Слава нашему Господу. И тепло у нас, не правда ли? Да? Тепло. Слава Богу за эту возможность быть в теплом помещении. И хочу сразу сделать несколько объявлений. Ну, в конце тоже мы их повторим. Э, Объявление следующего характера. Э, за 24 февраля, ну, это завтра, да? Э, считается уже, или как нам назначили, это день Беженародный как? Международный день. Беженародный день. Международный даже. Да, уже. Да, вот, да, пожалуйста. Наши, вот, и... Я не знал, что он международный, но очень день, нет, день нет, национальный вичат, все нас... Пост, национального поста и молитвы но, за Украину, за все, что, что сейчас происходит. Поэтому завтра у нас будет молитвенное служение. Здесь, в этом зале, на 5 часов. 8. Если кто 8. будет такой, ну да, вечер, естественно, кто будет иметь такую возможность. Приходите, будем молиться. Ну, еще я вам зачитаю несколько объявлений, ну, вот по этому поводу. Сегодня 23-го, да, сегодня 23-го, в 3 часа на площади соборной, где обычно проходят эти молитвенные служения, тоже будет расширенная молитва за Украину. Ну, за 24-е я сказал, и... Сегодня, да, на три часа, это кто сможет, можете приходить. Соборная площадь, ну там, где Ленин раньше стоял. Завтра на 5 часов здесь, и если кому позволяет здоровье, завтра взять пост, ну тоже по этой нужде. Поэтому и можете взять, не можете, а возьмите, если, если позволяет здоровье. И сегодняшнее наше богослужение хочу начать со стиха. Такого всем известного стиха, знаете, но я думаю, каждый его уже верующий человек слышал, который даже, возможно, из новообращенных и не до конца еще прочитал Библию, но в любом случае этот стих, вот лично я помню, услышал один из первых вообще стихов Библии. И он написан э, у пророка Исаия, 55 глава, с 10 стиха буду читать. Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращаются, но напаяют землю и делают ее способной рождать и произвращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне черным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я Его послал. Вот сегодня у нас здесь были сестры, сестринское молитвенное служение тоже. Как и называлось оно? Христос, Христос есть Слово Божье, да? Ну. Все, да, и Библия об этом говорит, что наш Спаситель это воплотившееся Слово Божие. И вот Исаия за много лет до пришествия Христа, да, за сколько там, 600, 700. между 600 и 700 лет, да, там, ну, в общем, да очень, очень за много до того, как... Христос родился на земле, предсказывал Его, и вот Он говорит такие слова, что Божье слово, оно не может быть тщетным. Но Он говорит от, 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 от Бога. Слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетно. Знаете, и мы, в принципе, и Бог усмотрел вот эти собрания, которые мы имеем, для чего? Для того, чтобы мы тут слушали Божье Слово, для того, чтобы мы тут разбирались с Божьим Словом, для того, чтобы мы учились применять это Божье Слово, для того, чтобы мы поняли, знаете, я думаю, будучи неверующими, ну вот лично я от себя скажу, что до своего примирения с Богом я много раз видел Библию, держал в руках Библию и даже пробовал читать. Но ничего это не меняла в моей жизни. Пока мне не объяснили, что это не просто книжка с какими-то там текстами или с какими-то э... псалмами или с какими-то там поэмами, да? а это именно Божье Слово. И вот когда я это понял, я... Оно начало менять мою жизнь. Я думаю, у вас тоже не в жизни каждого человека. Сейчас сейчас Библии столько, и везде есть, и, и доступ такой, что это вот. Но если относиться к ней как к литературе, это ничего не поменяет. Но если относиться так, как к слову самого Бога, то это поменяет все. Поэтому пусть Бог благословит, и мы для этого, я же повторю, что и собираемся здесь, чтобы разобраться с этим чтобы понять это и научиться объяснять это людям, которые не понимают этого. Это тоже один из главных вопросов, которые мы здесь разбираем. Потому что э, призвание церкви ⁇ проповедовать Слово Божье. Пусть Бог благословит, давайте помолимся и будем прославлять Господа. Дорогой наш Небесный Отец, мы благодарим Тебя. За твою милость и любовь, которую ты даровал нам в Сыне Своем Иисусе Христе. Мы благодарим Тебя за то, что ты нас сохранил до сегодня, и мы имеем привилегию быть в Твоем доме, слушать Слово Твое, принимать те истины, которые Ты, Господь, оставил нам на страницах своего слова. Мы благодарим Тебя за Дух, Твой Святой, который нам показывает эти истины, который нам открывает. Тебя через Слово Твое, Тебе даму слава за это. Мы просим Твоего благословения, проведи это служение, действуй своим Духом святым, святым в наших сердцах, в наших умах. Мы нуждаемся в Тебе и мы благодарим Тебя за эту возможность обращаться к Тебе, Господь. Ты знаешь нужды, молим Тебя, не устаем молить Тебя о всех этих мероприятиях, о которых мы говорили в начале служения, Господь. Благослови их. Устрой все по Твоей воле, Господь, и прославься через это. Не устаем молить Тебя о мире. Просим Тебя, смилуйся над нами, останови эту войну, Господь, яви свою милость. Облегчи страдания всех, кто сейчас страдает. Молим Тебя за те территории, где идут боевые действия. Сохрани жизни и людей, и военных, Господь, и прославься. Выведи из плена тех, кто в плену, исцели раненых. Молим Тебя за всех, кто сейчас болеет. Сейчас Холодно, Господь, Ты согрей тех, тем, кому холодно, накорми тех, кто голодный, и за все пусть будет имя Твое прославлено, во имя Отца Сына и Духа Святого. Молим Тебя. Аминь. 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 Будем прославлять Господа.